Снимай это, блядь, это видео. Снимаю я. Давай снимай. Давай, стартуем нахуй после тебя. Это нахуй морду африканскую ебаный в рот, блядь. Нахуй стоят, блядь. Ёбаный в рот. О, снимай. О, ебать. Дина, постричь сегодня? Довольно. Подними. Встань. Встань. Давайте постригем. Довольно, знаешь? Молодец. Иван. Смотри, Ты ебал. Смотри, Иван есть. Подожди, ну стой, тихо, стой, нормально. Стоп, стоп. Есть Иван Бро. И у нас Иван, мастер по чайным пакетикам. Заебал. Заебал, да не выебал. Слушай, ты ебал. Червяк, слушай меня, блядь. Стой вот так. Стой. Стой, котик. Тихо. Да уйди ты, блядь, я в город что ли? Вот, смотри. Не, уйди. Бля. Вот город, Иван, он... Да не видишь, он будет, он кран Ой, да, забрал. блядь, ебал. Где? Что такое? А? Сюда, блядь, куда пошел? Тише. Камеру не сломай. Идем на сегодня, что ты сделал? Похуй нахуй. А? Сам упал бы. Меньше народу, блядь. Думаешь, было бы такое? А? Да? Меньше говна, блядь. Дачек много, ебаный. Ванек. Кельман, да. О, Ванек, сними меня. Ванек, сними меня. Он меня завалил. Дурак, блядь. Сними меня. Я на видео снимаю. Ай, ебаный в рот всем. Я читаю рэп, я читаю рубашки. Люди, здорово, как дела? Город. Я посвящаю этому городу, точнее его центру, каждому метру. Я посвящаю стройке. Это белые дороги. Спасибо центру за это. Пиздец. Ванек, если умеешь пить? Все посвящаю стройке. Посвящай, ебать. Посвящаю стройке этому городу, его центру, точнее каждому метру. Спасибо. Спасибо центру за это. Где бы не были, знаю, мы всегда идем с рэпом. Ай, спорт. Там встал, блядь, иди сюда, нахуй.